Великая равнина Африки в разгар Великой засухи походила на пылающую печь, где каждый вдох обжигал легкие сухой колкой взвесью. Охристая растительность, прежде густая и свежая, теперь стала хрупким сеном, жалобно хрустевшим под ногами. Светило, застывшее прямо над головой, ослепляло яростным белым сиянием, иссушая землю на бесчисленные километры. По этой безжалостной пустыне шло маленькое семейство зебр. Возглавляла их Сайра, зрелая самка, чье тело покрывали следы прошлых ранений, напоминавшие о суровых уроках природы. Сзади, весело скача, поспевал Лемо, ее единственный малыш, чья чрезмерная смелость регулярно побеждала благоразумие. Сайра отличалась природной мудростью. Кобыла обучала детеныша не бездумно следовать за сородичами, а понимать скрытые знаки природы. Она объясняла, как по колебаниям марева угадывать грозовой фронт, разыскивать в иссохшем грунте сочные корневища и распознавать обычное шуршание листвы от беззвучных движений охотящегося хищника. Жеребенок внимал наставлениям, однако юность брала свое. Окружающая реальность виделась ему загадочной игрой, где любой темный склон сулил манящие открытия. В то роковое обеденное время пекло сделалось нестерпимым даже для стойких коренных обитателей степи. Марево колыхалось, рисуя обманчивые образы прохладных водоемов. Животные двигались по кромке древнего разлома, расколотой каменистой гряды, поросшие редким терновником и высохшими деревьями. Лемо разглядел внизу, на выступе скалы, пучок сочной изумрудной поросли, уцелевшей в прохладе гигантских камней. Там даже виднелась влага, не поглощенная зноем. Повинуясь порыву, несмышленыш ринулся вниз по отвесной круче, совершенно позабыв, что под его маленькими ногами начинает опасно крошиться мягкий грунт. Мать мгновенно почуяла беду. Издав резкий предупреждающий крик, зебра ринулась спасать детеныша. Однако земля под ее грузным телом повела себя совершенно не так, как под легким малышом. Массивный пласт песчаника вместе с обломками пород мгновенно осыпался под передними конечностями. Самка попыталась резко выпрыгнуть, но твердая почва исчезла. Со страшным стуком она рухнула в тесный проем между огромными валунами. Гранит сдавил ее бока, подобно капкану. Каменистый зев сужался к низу. Проваливаясь глубже, Сайра оказывалась в тисках. Передние ноги болтались в пустоте, а задние намертво заклинило среди острых обломков. Лошадь попыталась освободиться, совершив отчаянный рывок, но лишь усугубила положение. Острые выступы разодрали шкуру на лопатках, вызвав жгучую, невыносимую боль. Дышать становилось все тяжелее. Ребра были зажаты настолько плотно, что любое движение груди давалось ей с невероятным трудом. Жеребенок, застывший чуть выше на выступе, замер от ужаса. Он звал родительницу жалобным, прерывистым ржанием, и этот крик безысходности разносился по теснине. Оставшиеся сородичи замерли на вершине. Множество глаз устремилось к месту падения. Лидер группы, крупный жеребец с пышной гривой, приблизился к обрыву и молча всматривался в глубину. Пострадавшая уловила его взгляд. Там царило равнодушие дикого закона. В саванне слабость особи означает гибель для группы. Аромат крови привлечет плотоядных зверей, и стада принято решение. Постепенно, одна за другой, зебры разворачивались и покидали опасное место ради выживания. Шум шагов растаял в мареве, и лишь верный Лемо упрямо сидел на горячем валуне, не желая бросать попавшую в беду мать. Время тянулось бесконечно. Светило неспешно двигалось к закату, высасывая последние крохи жизненных сил узницы. Губы кобылы пересохли, а обессиленная голова покорно легла на шершавый валун. Силы иссякли. Вокруг воцарилось пугающее безмолвие, нарушаемое лишь зловещим шелестом перьев пернатых стервятников.
Птицы уже чертили плавные круги прямо над ловушкой. Малыш, страдая от нехватки воды, метался к редким источникам влаги и обратно, жалобно прижимаясь мордочкой к пленнице, стараясь согреть ее своим дыханием или ласково коснуться уха. Когда надежды почти не осталось, издалека донесся глухой механический рокот. Этот непривычный шум выбивался из привычной симфонии природы. По разбитой тропе, минуя кустарники, двигался старый джип защитного окраса. На нем егеря Марк и Элиас выполняли регулярное патрулирование заповедника. Мужчины собирались возвращаться в лагерь, как вдруг испуганный детеныш выбежал на перерез автомобилю. Жеребенок не испугался громкого торможения и клубов пыли. Напротив, он отчаянно прыгал перед капотом, издавая призывные звуки и упрямо указывая головой на расщелину. Мужчины осознали призыв. Покинув салон, они поспешили за проводником, увлекшим их прямо к каменистому провалу. Заглянув внутрь, Марк удивленно ахнул. Положение казалось безнадежным. Пленница мучилась долгое время, дышала прерывисто, а ее взор угасал. Элиас оперативно доставил необходимые инструменты. Требовалась ювелирная аккуратность. Первым делом животному вкололи седативное, предотвращая опасные судороги позвоночника при извлечении. После этого, задействовав гидравлические приспособления и стальные тросы машины, спасатели начали бережно раздвигать многотонные каменные монолиты. Сталь скрежетала, канаты звенели от предельного напряжения, а почва летела из-под буксующих колес. Спасательная операция затянулась до наступления вечера. Наконец, издав глубокий вздох, кобыла мягко опустилась на подготовленный брезентовый настил. Плен закончился, однако подняться на лапы у нее не хватало сил. Марк аккуратно поил ее из шланга, а напарник дезинфицировал повреждения. Жеребенок находился поблизости, дрожа, но не покидая мать. Он удивленно изучал ладони людей, пахнущие смазкой и горючим, уже абсолютно не опасаясь двуногих спасителей. Закат вспыхнул алыми красками, когда пострадавшая впервые приподняла голову. Зебра одарила спасателей долгим, осознанным взором, полным нетипичной для зверей признательности. Преодолевая слабость, она поднялась на подкашивающиеся конечности и ласково уткнулась в бок своего верного малыша. Пара медленно удалялась. Полосатые силуэты тихо исчезали в сгущающихся сумерках. Егеря замерли у автомобиля, задумчиво глядя им вслед. Дикая природа вновь обрела привычный, суровый и величественный облик. Однако в темноте равнины Сайера и Лема шли вперед, скрепленные общим воспоминанием о невероятном спасении среди безмолвных скал. Вскоре они нагнали сородичей, принявших их обратно без лишних вопросов, поскольку законы степи признают лишь настоящее. Но порой, склоняясь над водопоем и замечая свежие рубцы на теле, кобыла на миг застывает, улавливая в дуновении ветра отголоски далекого автомобильного гула.